Вопрос к знатокам. Значит, выпилил я кусок из фанеры, покрыл доски, дощатый пол. Но проблема, что он скрипит. Скрипит. Я, значит, палагом прокрутил саморезы и расклинил каждую доску, забивал клинышек, чтоб не скрипел. Скрип пропал. Постелил я кусок фанеры, и скрип снова появился. Не знаю, что делать. Вот, скрипит пол. Сегодня я промазал это клеем ПВА. Посчитал, что может быть склеится там где-то, промажется и не будет скрипеть. Вопрос к знатокам. Как это сделать лучше? Подскажите, пожалуйста, напишите или снимите видео. Как избавиться от скрипа? Спасибо большое. Скрип остался. Мое заливание клеем ПВА не помогло. Теперь я хочу пропилить лобзиком вдоль пару досок и вытащить это и посмотреть, что там. Может, действительно лаги поддадутся. Первый готов, сейчас второй будет шов. Угу. Это лага, которая скрипит. Вот она дошла до пола. Короче, сейчас я попробую здесь ее расклинить. Значит, не мудрствуя, лукаво, слышал выражение, но не знаю, думаю, что оно пригодится как-то. Вот это сейчас возьму, сюда засуну под лагу, забью ее. Возьму еще помощничка своего. Вот, это один помощник. Сейчас будет второй. Примерно такой же. Дружочек. Дружочек, иди ко мне на помощь. Вот второй. Как их называют? Короче, начнем. Вот это слева, которая подкладка, это, скажем, еще с тех времен была распорка. Вот она, наверное, двигается, то есть скрипит. Сейчас надо вот эту забить и сделать ее повыше, чтобы лага, вот эта лага, выровнялась, ну, приподнялась там, чтобы не было скрипа. Вот таким Макаревичем вбил, и вот. Пол не скрипит. Вот и все, вот и все. Чудеса случаются. Чудеса случаются. Все получилось, ребятки. Ну, не знаю,
будет ли для вас это видео полезным, но я долго пытался побороться с этим скрипом, так что просил помощи у кого-то даже. Спасибо, что откликнулись. А вторую часть мы запихали под лагу. Так что у нас только будет одна здесь. Но если у вас две штуки, то вы вкладываете обе. И одну, и другую. Ну хрен знает, у меня нету, так оставлю. Или запенить может. Утеплитель положить, пенопласт. Может заполнить дырку, если вам она так мешает. Если нет, то я вот так вот фанерой закрою, и все будет, аллилуйя. Фанеру постелил, вроде не скрипит. Все, фокус получился.